расскажу я вам, братцы, историю, которую вы никогда не слыхали. Ну, может, кто краем уха и прослышал, да только я один знаю, что да как было. Жил да был бык. Бык как бык. Летом пасся на заливных лугах, ходил на водопой, жил, не тужил. Ну а как холодать стало, вздумал теплое место искать, зиму перезимовать. Ты чего это? Баран? От зимы лето ищу. Ну так пойдем со мною тепла искать. И пошли они путь дорогой. Ты это делаешь? Чего? Лето ищу, не видишь, что ли? Что-то плохо ищешь. А пошли с нами. Пошли они дальше втроем. Петух. А, петух? Так он до весны не дотянет. Надо его с собой забрать. Да-да. Вот и петух пошел с ними. Как же, братцы, товарищи, время подходит холодно. Давайте избу строить. А то чего доброго и впрямь зимой замерзнет. У меня шуба теплая, видишь, какая шерсть. Я и так перезимую. А по мне хоть какие морозы, я не боюсь. Сорую землю и без избы перезимую. А я сяду в середину ели, одно крыло постелю, а другим оденусь. Меня никакой холод не возьмет. Вы как хотите, а я стану избу строить. Вот настоящая зима настала. Мороз злющий. Юга лютая. А бык избу соорудил. Хоть и кривенькая вышла, зато не дует. Брат, погреться. Нет, баран, у тебя шуба теплая. Ты и так перезимуешь. А коли не пустишь, то я разбегусь и вышибу из твоей избы бревно. Тебе же холоднее будет. Ладно, заходи. Что с тобой делать? Пустите, братцы, кости отогреть. Страсть как замерз. Нет. Ты в землю зароешься и так перезимуешь. А не пустите? Я рылом подрою, да твою избу сворочу. Будь по-твоему. Проходи, гостем будешь. Спасибо. Всю жизнь помнить буду. Пусти бык и меня к себе погреться. Видит бык, тесновато в избе. Нет, не пущу. У тебя два крыла. Одно постелишь, другим оденешься, вот и перезимуешь. Ах так! Вот возьму,
Вот возьму, взлечу на чердак, всю землю с потолка сгребу. Ой, пожалеешь? Кое-как разместились все в избе. А чтоб не скучно было, песню запели. Вместе все же интереснее, вместе все таки теплей. В теплом месте даже песней кукарекать веселей. И мычать, и блеять, хрюкать, вместе все же веселей. Волк зубы о сосну точит. Ну, Кум, не ходить тебе голодным. Нашла я для нас поживу. Для тебя волк кабана, а для меня так, пустячок, петушка махонького. Встречают они медведя. Это же надо, хозяин леса шишки грызет. Знаю место, где для тебя целый бык приготовлен. Для волка кабан, а для меня так, пустячок, петушок махонький. Так чего мы тут сидим? Иди ты вперед. Лиса это место нашла, пусть идет. Как? Почему я? Ты, Мишка, посильней нас будешь. Иди ты вперед. Сюда. Такого страху отродясь не видывал. Только что вошел в избу, откуда ни возьмись, баба с ухватом на меня так синей прижала. Народу набежала пропасть, кто бьет, кто рвет, кто шило в глаза колет. А еще один на брусу сидел и все кричал: подай сюда, подай сюда. Ну, если бы подали к нему, кажись бы, и смерть была. Пришла весна. Бык, баран, кабан и петух свое старое жилище отремонтировали и песню вспомнили. Вместе мы дождемся лета и большой построим дом. Мы узнали как-то где-то, что-то мы поем про это. И про дружбу, и про лето, и неплохо ведь поем. А медведь, волк и лиса тоже их пение слышат, но близко подойти боятся, чтобы снова беду на себя не накликать.